Ну, очень сложно. Вот. А мировая система рейтинга, вы поймите. Блядь! Блядь! Господи, боже мой. Теперь она уже боится врезаться. Это баба была, я так и подумала. Которая первый раз села за руль. Машина купила, блин. Ей восклицательные знаки. Сейчас это будет. Сейчас еще, блин, ну так я и думала. Понятно. Слушай, пипец просто. Разбила машину человеку. Он что, больная, что ли? Надо было. Так свалить сейчас, смотри. Больная, надо было.
Нихуя себе! Я